Здравствуйте, меня зовут Адильбекова Жанар, я ваш лечащий врач. Сегодня я вам проведу станцию аускультации легких. Итак, здравствуйте. Здравствуйте. Для этого просим пациента снять одежду до пояса. Врач стоит справа от пациента. Высушивание начинаем справа налево. При наличии больной стороны мы начинаем высушивать со здоровой стороны. У вас есть больная сторона? Нет. Нет. Начинаем высушивать справа налево. Высушиваем в специальных точках. Это точки сравнительной перкуссии. Первые точки это над ключицей справа. Просим пациента дышать. И слева. Под ключицей справа. И слева. Далее высушиваем справа до 5-го межреберья, слева до 3-го межреберья. Высушиваем во 2-м межреберье по средней ключичной линии справа. Слева. 3-е межреберье справа. Слева. 4-е межреберье справа. И 5-е межреберье справа. После этого просим пациента поднять руки для того, чтобы высушивать боковые поверхности. Высушиваем боковые поверхности, начинаем с подмышечной ямки справа и слева. Можно наклониться чуть вперед. Высушиваем до 6-7 межреберья. Просим пациента повернуться и спустить руки. Просим пациента, сперва высушиваем также справа и слева, над лопатками. Просим пациента обнять себя и скрестить руки. Для того, чтобы обнажить паравертебральную линию, высушиваем справа и слева. Далее по лопаточной линии высушиваем до 9-го межреберья. Просим пациента повернуться. Далее мы должны посчитать частоту дыхания. Для этого просим пациента дать руку. Делаем вид, что считаем пульс, но на самом деле будем считать частоту дыхания, незаметно смотря на живот и на нос пациента. Частота дыхания в 1 минуту 18. Итак, заключение. Заключение. Дыхание по всем легочным полям визикулярное. Побочных дыхательных шумов шумы не выслушиваются. И частота дыхания 18 в минуту.